Добрый день! Что делать и на что обратить внимание в случае, если вас беспокоит храп? В первую очередь следует обратить внимание на наличие лишнего веса. Если в последнее время у вас появился лишний вес, то это может усугублять храп. Второе, обратите внимание, на какой подушке вы спите. И если вы спите на плоской подушке, то следует попробовать немного приподнять головной конец. Третье, это попытайтесь исключить поздние ужины, особенно с алкоголем. Иногда это помогает практически избавиться от храпа. И четвертое, это обратите внимание на влажность воздуха в помещении, в котором вы спите. И только если в течение месяца вы будете соблюдать все эти правила и храп не уменьшится, следует обращаться к врачу-отоларингологу по поводу хирургического лечения храпа. Будьте здоровы и не болейте.